Хазяїн погладив рукою лохматую рижую спину. Прощай, брат, хоч жаль мені не скрою, но все же тебя я покину. Швырнул под скамейку ошейник и скрылся под гулким навесом, где пестрый людской муравейник вливался в вагоны экспресса. Собака не взвыла ни разу, и лишь за знакомой спиною следили два карие глаза с почти человечьей тоскою. Старик у вокзального входа сказал, что оставлен бедняга. Эх, будь ты хорошей породы, а то ведь простая дворняга. Огонь над трубой заметался, взревел паровоз, что есть мочи. На месте, как бык, потоптался и рынулся в непогодь ночи. В вагонах, забыв передряги, курили, смеялись, дремали. Тут видно, а рыжий дворняги не думали, не вспоминали. Не ведал хозяин, что где-то по шпалам из сил выбиваясь, за красным мелькающим светом собака бежит, задыхаясь, споткнувшись, кидается снова в кровь лапы, а камни разбиты, что выпрыгнуть сердце готово наружу из пасти раскрытой. Не ведал хозяин, что силы вдруг разом оставили тело, и стукнувшись лбом о перила,